действительно частные предприниматели или просто какие-то средние или э, мелкие бизнес в основном занимаются производством, продажей, услугами своими. Возможно, они даже хорошо это делают, но очень часто э, владельцы или топ-менеджеры или просто менеджеры э, практически ну либо мало понимают, либо практически вообще ничего не понимают продвижении продвижение про своих товаров, услуг, своего продукта и ну, именно поэтому очень часто вот, действительно бизнес остается ну, средненьким или маленьким, скажем так. То есть чего-то не хватает. И обратить на это внимание, дать основные данные владельцам или топ-менеджерам в отношении продвижения, что такое маркетинг, что такое пиар, что, так, что, такое брендинг. Но ну, это основы, основы, без которых вообще практически на теперешнем рынке сложно продвигаться. Да, на постсоветском пространстве было очень удобно, что ну, когда не было никаких услуг, можно просто предоставлять какую-либо какую услугу, и уже ну, бизнес может работать. Но ну, это было там в 90-е, то есть это работало, и это в принципе хорошо, но сейчас, когда скажем так, ну не знаю, последствия, кризис, у кого-то до сих пор кризис там продолжается. И, как говорится, у клиента все равно есть деньги, просто он потратить эти деньги смотрит на более как рационально, скажем так. И теперь компаниям или предпринимателям нужно быть более убедительными, более доступными, то есть убедить нужно клиента, что именно ему нужно ну, заплатить эти деньги или, скажем так, купить его товар. Как это делать? Как продвигать себя в нынешних условиях? Ну, я думаю, эта программа действительно сможет помочь и действительно вывести этот бизнес на более высокий уровень, потому что я считаю, ну, в Чернигове нет крупного бизнеса. У нас нет заводов, у нас нет каких-то фабрик, которые действительно могут наполнять область, город ну, деньгами, скажем так. И если средний малый бизнес не возьмет, скажем так, ответственность за ситуацию в городе, за ситуацию в области, ну, то по большому счету ну, это деградация просто происходит. И ну, я вижу, имеет очень большой смысл сделать так, чтобы малый и средний бизнес процветал у нас. Ну, других вариантов я просто не вижу.